Удивительные факты о пчелах. Для того, чтобы собрать всего лишь 1 килограмм меда, пчела должна посетить более 10 миллионов цветков, сделав при этом 5000 вылетов из улья. При этом она пролетит порядка 300 тысяч километров, даже больше. При том, что вы вдумайтесь, длина окружности нашей планеты Земля всего 40 тысяч. А пчелы, чтобы килограмм меда собрать, вынуждены летать целых 300 с лишним тысяч километров. Это что-то невероятное, друзья. Еще больше фактов о пчелах у меня на страничке и, конечно, в телеге. Увидимся.